Дорогие мои, я приветствую вас на моем канале Свеча Таро. И сегодня у нас любимая тема, давно не делали. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что же вас ожидает? Чем порадует вас следующая неделя, еще позаследующая неделя? То есть что идет в вашу жизнь, да? Чему вы будете рады? Давайте посмотрим, что у нас в ближайшее время, что у нас может произойти. Так, ну у нас на днях вот как раз вот я уже когда снимала, да, выходила эта карта, и посмотрите, опять-таки она. Девятка кубков. Это карта исполнения желаний. Это все желания реализуются, все желания исполняются. Это красиво жить не запретишь. Это праздники, это удовольствие, это встречи с любимыми друзьями, это дни рождения, юбилеи, какие-то посиделки, возможно, да, вот где хорошее настроение, где ты понимаешь, что жизнь удалась, да. Поэтому вот такое настроение стучит, гремит у вас уже на пороге, вот уже вот-вот-вот-вот подходит к вашим дверям. Поэтому ваши шансы идут на исполнение желаний, принимайте их, радуйтесь, и я за вас радуюсь. Здесь вот действительно все хорошо, да. Давайте посмотрим, что еще у нас стучит, гремит. Так, а у нас опять идут кубки. Посмотрите, мои хорошие, здесь пятерочка кубков. И опять эмоциональный фон. То есть для тех людей, кто у нас смотрит еще пока на прошлое, кто не хочет смотреть вверх, а головку опускает, здесь как предупреждение идет, что минимум 2 шанса, 2 кубка у вас уже на пороге. То есть вот вам должны скоро что-то дать, да, как подарок, как шанс, да. Но если вы будете оглядываться на прошлое, да, есть такая возможность, что вы пропустите эти шансы. Поэтому поднимаем головки, смотрим вверх, наслаждаемся жизнью и берем все то, что нам жизнь будет сейчас предлагать, да, чтобы вы увидели всю радость, весь свет, все тепло, да, вот этого окружающего мира, да. И ушли вот из этих старых, ненужных вам уже отживших энергий. Потому что сейчас у нас полнолуние, у нас заканчивается месяц, это нужно обрубать, это нужно убирать, то, что вы проработали, то, что ушло, да, и идти к новым целям, идти к новым шансам. Давайте посмотрим, что же еще у нас идет. Да, посмотрите, паш мечей. А паш мечей – это у нас такой товарищ, который... Ну, во-первых, это информация, идет информация, да, скажем так. Информация, знания, которые вам нужны, да, и если вы будете вот так вот голову опускать, пройдет мимо. Пройдет мимо, и тогда и первая карта, она тоже тогда уходит, да, вы ее не заметите. Здесь принимаем информацию, выбираем то, что нам нужно, да, и идем дальше к своим целям. Здесь, ну, я бы так сказала, вы знаете, информация вот по этим картам может приходить вечером, может приходить ночью, может приходить во снах, да, поэтому обращайте сейчас внимание на то, что вам будет сниться, что будет, ну, вот в темное время суток, да, что будет приходить, на что вы будете очень сильно обращать, возможно, внимание, что это приходит не просто так, это идет какая-то информация. Здесь, возможно, также тема с детьми, да, ну, могут чуть-чуть вас немножко расстроить, возможно, своим поведением или словами, для кого актуально, да. Но здесь не забываем, что у нас полнолуние, здесь мы сейчас все немножко со всеми на ножах, да.